Я нереален 2D. Вы меня ждали 2D. Твой комментарий — это мой новый сценарий. Сделаю дорого это 2D. Правда, до сих пор езжу по городу на 2D. Зачем отношения? Смотрю на тянок 2D. Сначала не даже Ариана Гранде. God damn. Так много фитую, что забыл, как петь соло. Так плохо рисую, как дизайнер с дипломом. Мне не надо чартов, я хочу разборкома. Да, я дропнул не буди, чтобы уснуть на полгода. И реально был повод, но теперь батя дома. 2D, я нереален 2D. Вы меня ждали 2D. Твой комментарий — это мой новый сценарий. Let's go!